стоите и норм да вы отлично хорошо а вы мне кажется что тут меньшинство давайте кого-нибудь сюда одного отлично все а теперь придумайте себе название вы можете называться лайк и босс просто лайк и пост. такие а вы просто будете кавайные... Нет, гипнокоты, я знаю, это будут гипнокоты. Лайк like босс и гипнокоты, как вам? Я думаю, отлично. Кто из вас будет первым? Ого, маленьких вперед. Беспалевно. Итак, Лена вам сейчас для начала расскажет, что нужно делать. Если коротко, вам за минуту нужно передать апельсины, не используя руки. Кто больше передаст апельсина за минуту, тот победил. Помогать руками нельзя. там ногами вот вот так как-нибудь или можете попой попробовать там как-нибудь не знаю все зависит от вашей фантазии а, ребята хотят попробовать давайте посмотрим смертники Ребята, давай, а вы покажите зрителям, как вы собираетесь это делать. Мне тоже интересно, кстати. Давай, Рина, смертник, вперед. Отлично. Ну-ка, ну-ка. О! Вы знаете, я не похожа на инвалидов. Отлично. Мне нравится. Вы хотите попробовать? Давайте. Кто будет смертником? Отлично. Мы выбрали смертника. Оу-оу-оу-оу. <тит> Хорошо, оу, оу. <свят> что не в рубашку. <плот> Давай. <плот> Давайте, короче, камень. А, а вы еще раз хотите? Ого. Ай-яй-яй. О-о-о! <плот> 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 Давайте попробуйте передать так. Однако, оригинально, мне нравится такой подход. <laughs> Давай, а, а ты в один край, я в другой. <смех> Давай, <смех> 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 так, вы все-таки решили, мы начинаем с кого? С вас? С, с боссов, короче, или с котом? Мне нравится это со взрослых начинаем, со взрослых. Они повыше. Итак, э, подождите, стойте, а вы уже начали, да? Вы пробуете передавать грудью, я не могу понять. У меня есть на. Да. Зачем тебе резинка для волос? А, тебе мешает, да, М -м -м, бедняжка. <laughs> Боже, контакт. Неужели это так странно? Нормально? <laughs> Я попробовала. Так, можно музыку чуть тише, пожалуйста? Здесь. <laughs> Отлично, идеально. Итак, начинают взрослые боссы. Итак. <laughs> На счет три. Раз, два, три. Тишина. Okay. <laughs> Смотри, профессионалы прям пытаются. <свят> не, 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 мне до конца давай. Ага, два передали. Сразу видно боссы, like, взрослые на каблуках. <свят> Понятно. Ой. Ну ладно. Устроим конкурс, кто быстрее съест. Конкурс для колодных, блин, падает, падает. А теперь обратно давайте. Обратно, обратно, обратно. А нет, еще не обратно. О! Мне нужна котовка, ребята. <решит> <решит> Все, стоп. В общем, восемь мы посчитали. Лена, ты правильно посчитала? Я сейчас упаду. Забери их у меня. <laughs> <решит> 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 Дети, вы готовы? <решит> <решит> Гипно-коты Держу. <решит> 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 так, Пойдем давайте в центр. Гипнокоды должны быть первыми. Это символ команды. <laughs> Давай. Либо все-таки так. Ну ладно. А я так вот. Сюда. Помогайте мне, пожалуйста. <laughs> У меня не хватит рук. Итак, вы готовы? Раз, два, три. Вы знаете, я чувствую себя великаном. Просто вот сейчас. Я даже нервничаю. Мне приходится прислушиваться. Ого, как быстро. О, о, о. Ребята. Обратно пошел, давай. Знаете, этот смех вот, вот в моем углу просто каждый раз. Нет, подожди, стой, не начинать! Стоп, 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 последний, не передали еще. Передавайте, передавайте. Ну-ну-ну-ну-ну! Вы знаете, тут такое зрелище вот отсюда, сверху просто. Вот. Стоп. Ну, сколько? Восемь с половиной. Восемь с половиной. Девять. Девять посчитали. Дети порвали взрослых на каблуках. Человек захотел увидеть мир. А, куда делись апельсины? А у меня еще три. Нет, не катится. Дети все равно выиграли. Мы посчитали и победили дети. Итак, что у нас за призы вообще? Алина! Спаси, пожалуйста! Приз апельсины! Ты серьезно? Приз апельсины в студию! Крутите барабан! Ну что там? Ну все?